Хрустальная люстра отбрасывала тысячи бликов на мраморный пол роскошного ресторана в самом сердце Дубая. Здесь, где каждое блюдо стоило как месячная зарплата обычного человека, где официанты двигались с безупречной грацией, а воздух был наполнен ароматом дорогих духов и власти, развернулась история, которая изменила жизни нескольких людей навсегда. В этот вечер миллионер Рашид Аль-Мактум, человек, чье имя произносили с трепетом в деловых кругах всего Ближнего Востока, решил преподать урок молодой официантке. Он не знал, что этот урок обернется против него самого, оставив его без слов и заставив переосмыслить всю свою жизнь. Лейла работала в этом ресторане всего 3 месяца. 24-летняя девушка с карими глазами, в которых читалась невероятная внутренняя сила, приехала в Дубай из небольшого городка, где возможности были ограничены 4 стенами и традициями. Ее руки, привыкшие к тяжелой работе, теперь носили подносы с изысканными блюдами. Ее сердце, закаленное потерями и разочарованиями, все еще билось с надеждой на лучшее будущее. Каждый день она просыпалась в 4 утра в крошечной комнатушке, которую делила с 3 другими девушками, и ехала через весь город, чтобы к 6 быть на работе. Ее форма всегда была безупречно выглажена, волосы аккуратно собраны в пучок, улыбка готова озарить лицо при виде любого гостя. Но за этой улыбкой скрывалась боль женщины, которая отправляла почти все свои заработки домой, чтобы ее младший брат мог учиться в университете, чтобы ее больная мать могла покупать лекарства, чтобы ее семья не голодала. В тот вечер ресторан был полон особенно важных гостей. Рашид Аль-Мактум пришел со своими деловыми партнерами и друзьями, заняв большой стол в центре зала. 50-летний мужчина в традиционной белой диждаше и красно-белой гутре источал уверенность и власть. Его компания владела половиной торговых центров в городе, его слово могло открыть или закрыть любые двери. Он привык, что люди склоняли головы при его появлении, что его желания исполнялись мгновенно, что мир вращался вокруг него и его денег. Рядом с ним сидел Саид, его давний друг и партнер, человек такого же склада, и Халид, молодой предприниматель, жаждущий произвести впечатление на влиятельных бизнесменов. Лейле поручили обслуживать этот стол. Когда управляющий сообщил ей об этом, ее сердце забилось чуть быстрее. Она знала, что такие гости могли оставить щедрые чаевые, которые помогли бы ей отправить домой чуть больше денег в этом месяце. Мать писала, что нужны новые лекарства, что старые больше не помогают. Брат упоминал, что ему нужны книги для следующего семестра. Каждый дирхам был на вес золота. Лейла подошла к столу с профессиональной улыбкой, держа планшет для заказа. Она поклонилась со сдержанным уважением и на безупречном английском языке поприветствовала гостей. Рашид едва взглянул на нее. Для него она была невидимкой, просто еще одной прислугой в длинной череде людей, которые существовали лишь для того, чтобы удовлетворять его потребности. Он продолжал разговор со своими спутниками, обсуждая сделку на миллионы долларов, смеясь над чем-то, что Лейла не могла понять. Она терпеливо ждала, пока они будут готовы сделать заказ. Ее ноги уже болели после 8 часов смены, спина ныла, но она стояла прямо, не позволяя усталости отразиться на лице. Наконец, Рашид небрежно махнул рукой, призывая ее к вниманию. Лейла приблизилась, готовая записать заказ. Мужчины заказывали блюда, один за другим называя дорогие позиции из меню. Лейла внимательно записывала все, время от времени уточняя детали, демонстрируя профессионализм и внимание к деталям. Когда заказ был принят, она собиралась уйти, но Рашид остановил ее. В его глазах появился странный блеск, который Лейла не могла интерпретировать. Это был взгляд человека, который готовился к развлечению за чужой счет. Он повернулся к своим друзьям и что-то сказал по-арабски, отчего те рассмеялись. Лейла не понимала слов, но интонация была ясна. Они говорили о ней. Если вы верите в доброту, во вторые шансы, в то, что каждый человек заслуживает уважения независимо от своего положения, пожалуйста, поставьте лайк этому видео, оставьте комментарий и подпишитесь на канал. Ваша поддержка помогает нам создавать истории, которые вдохновляют и напоминают о самом важном в жизни. Рашид откинулся на спинку стула, изучая Лейлу с высокомерной усмешкой. Затем он заговорил по-арабски, его голос был громким и уверенным. Слова лились одно за другим, и по реакции его друзей было понятно, что он говорит что-то унизительное.
Саид прыснул в салфетку, Халид улыбался, хотя в его глазах промелькнуло нечто похожее на неловкость. Рашид продолжал, явно наслаждаясь моментом. Он задал вопрос, его тон был издевательским, и другие мужчины за столом ждали, наблюдая за Лейлой, ожидая ее замешательства и ее унижения. Он сказал по-арабски, думая, что она не поймет: «Скажи мне, девушка, сколько таких, как ты, нужно, чтобы заработать то, что я трачу за один вечер? Интересно, понимаешь ли ты вообще ценность денег, которые проходят через твои руки? Или ты просто красивая кукла, которая умеет только улыбаться и носить тарелки?» Воздух словно сгустился. Другие официанты, проходившие мимо, замедлили шаг, чувствуя напряжение. Управляющий ресторана, стоявший у входа, нахмурился, но не решался вмешаться, зная, кто сидит за этим столом. Лейла стояла неподвижно, и ее лицо не выдавало никаких эмоций. Внутри нее бушевала буря, но снаружи она оставалась спокойной. Она слышала каждое слово. Она понимала каждую интонацию. Потому что Лейла родилась в семье, где говорили по-арабски. Ее мать была наполовину египтянкой, и дома они часто использовали этот язык. Лейла выросла, свободно владея и арабским, и английским, хотя предпочитала не афишировать это на работе. В этот момент перед ней промелькнула вся ее жизнь. Она вспомнила, как в детстве они с братом делили одну пару обуви, как мать плакала по ночам, думая, что дети спят, как отец умер, оставив их без средств к существованию. Она вспомнила бесконечное унижение, которые пришлось пережить, чтобы добраться до этой точки. Вспомнила мужчин, которые думали, что могут купить ее улыбку за несколько монет, работодателей, которые относились к ней как к вещи. Но она вспомнила и другое. Вспомнила учительницу, которая говорила, что образование – это ключ к свободе. Вспомнила старую соседку, которая делилась с ними едой, когда у них не было ничего. Вспомнила слова матери: «Достоинство – это единственное, что никто не может у тебя отнять, если ты сама не позволишь». Лейла сделала глубокий вдох. Затем, к абсолютному шоку всех присутствующих, она заговорила по-арабски. Ее голос был тихим, но в нем звучала сталь. Ее произношение было безупречным, слова текли плавно и уверенно. Она сказала: «Господин Аль-Мактум, на ваш вопрос отвечу так. Таких, как я, нужно бесконечно много, чтобы заработать то, что вы тратите за вечер. Но позвольте мне задать вам встречный вопрос. Сколько людей, подобных вам, нужно, чтобы создать одно искренне доброе сердце? Сколько ваших миллионов нужно, чтобы купить уважение, которое дается не из страха, а из любви? Я ношу тарелки, это правда. Я улыбаюсь гостям, это моя работа. Но каждый дирхам, который я зарабатываю, идет на то, чтобы мой брат мог получить образование, которого у меня не было. Каждая монета помогает моей матери прожить еще один день. Я понимаю ценность денег лучше, чем вы можете себе представить, потому что я знаю, какой ценой они даются». Тишина повисла над столом, как тяжелое облако. Рашид застыл, его лицо медленно теряло цвет. Рот его приоткрылся, но слова не выходили. Саид перестал улыбаться, его взгляд метался между Лейлой и Рашидом. Халид опустил глаза в тарелку, явно чувствуя себя неловко. Вокруг в ресторане все замерли. Официанты остановились, держа подносы в руках. Гости за соседними столиками повернули головы, чувствуя, что происходит что-то необычное. Лейла продолжала, ее голос набирал силу. Она больше не была просто официанткой, стоящей перед важным клиентом. Она была женщиной, которая всю жизнь боролась за свое достоинство и достоинство своей семьи. Вы спросили, понимаю ли я ценность денег? Позвольте мне рассказать вам о ценности. Ценность – это когда твоя мать отказывается от еды, чтобы ты мог поесть. Ценность – это когда ты работаешь 16 часов в день, чтобы твой брат не бросил школу. Ценность – это когда ты улыбаешься клиентам, даже когда внутри разрывается сердце от усталости и боли. Я не прошу вашей жалости, господин Аль-Мактум. Я не прошу вашего восхищения. Но я заслуживаю вашего уважения, как и любой другой человек в этом зале, независимо от того, сколько нулей в его банковском счете.
Рашид наконец обрел дар речи, но его голос дрожал. Ты понимаешь по-арабски. Это было все, что он смог выдавить из себя. Глупый вопрос, очевидный факт, но его разум не мог справиться с происходящим. Лейла слегка наклонила голову. «Да, господин. Я понимаю. Я понимала каждое слово, которое вы сказали. И я могла бы промолчать, сделать вид, что не слышала, что не поняла. Именно этого от меня ждут. Но моя мать научила меня, что молчание перед лицом несправедливости – это предательство самого себя. Вы хотели унизить меня, потому что считали, что я ниже вас. Но единственное, что делает человека низким, это не его работа или банковский счет. Это его неспособность видеть человечность в других людях. Атмосфера в ресторане изменилась. Некоторые гости начали аплодировать, сначала робко, затем все громче. Женщина за соседним столиком вытирала слезы. Даже управляющий, который минуту назад боялся скандала, теперь смотрел на Лейлу с нескрываемым восхищением. Но Лейла не закончила. Она смотрела прямо в глаза Рашиду, и в ее взгляде не было ни злости, ни торжества. Было только спокойное достоинство человека, который знает себе цену. Вы знаете, что самое печальное, господин Аль-Мактум? Не то, что вы пытались унизить меня. Печально то, что вы, вероятно, даже не задумывались об этом как о чем-то плохом. Для вас это было просто развлечением, способом показать свою власть, посмеяться над кем-то, кто не может ответить. Но каждый человек, которого вы встречаете, ведет свою битву, о которой вы ничего не знаете. Официантка, которую вы видите, возможно, поддерживает целую семью. Уборщик, мимо которого вы проходите, не замечая, возможно, работает на 3 работах, чтобы отправить деньги домой. Водитель, который молча везет вас, возможно, когда-то был инженером в своей стране, но война забрала у него все. Слезы начали наполнять глаза Рашида. Что-то внутри него, что-то давно похороненное под слоями высокомерия и привилегий, начало просыпаться. Он вспомнил собственное детство, когда его семья еще не была богатой, когда его отец работал простым торговцем на рынке. Вспомнил, как другие смотрели на них свысока, как его отец склонял голову перед богатыми клиентами. Вспомнил обещание, которое дал себе тогда, когда он разбогатеет, он будет относиться к людям лучше. Но где-то по пути он забыл это обещание. Деньги изменили его, власть испортила его, успех ослепил его. «Я прошу прощения», – прошептал Рашид, и эти слова стоили ему больше, чем любая сделка, которую он когда-либо заключал. «Ты права. Я был груб, жесток и несправедлив. Нет оправдания моему поведению». Лейла увидела искренность в его глазах, увидела, как этот могущественный человек вдруг стал просто раскаивающимся человеком. Ее сердце, такое большое и доброе, несмотря на все испытания, смягчилось. «Спасибо за извинения, господин Аль-Мактум. Они много значат. Но знаете, что значило бы еще больше? Если бы вы запомнили этот момент. Если бы в следующий раз, когда вы увидите официанта, уборщика, водителя, любого человека, который служит вам, вы увидели в нем не просто функцию, а живого человека со своими мечтами, страхами и борьбой». Рашид кивнул, не в силах говорить. Саид, его друг, впервые за весь вечер обратился непосредственно к Лейле. «Вы необыкновенная женщина. Не каждый имел бы смелость говорить правду власть имущим». Лейла слегка улыбнулась. «Смелость приходит не от отсутствия страха, господин. Она приходит от понимания, что некоторые вещи важнее страха. Мое достоинство важнее моего страха перед увольнением. Правда важнее комфорта молчания». Халид, молодой предприниматель, который до этого молчал, вдруг заговорил. «Можно задать вам вопрос? Почему вы не сказали сразу, что понимаете по-арабски? Это могло бы предотвратить всю эту ситуацию».